Село Уркуста расположилось в одном из самых живописных уголков Крыма, на северо-востоке Байдарской долины, рядом с селами Буюк-Мускомья, Бага и Саватка. Известно, что люди живут здесь уже не 1000 лет, а первые упоминания названия Уркуста относятся к 15 веку. Уже в начале 19 века население Уркусты почти полностью составляли крымские татары. Уркуста эалысы эсасен бақчачылық, алма, армут, ерік өстірелер, фындық, жевізді асырайлар екен. Дағларда бар, жевізде фындықта бар, ama аселет көйлілер азбарларында да өстірген. Түтін сачылған, мұнда ебет топырақ аз, арпа боғдай үлеші мұнда çok olmаған. Yüzüm olgan, aşamaya deyin ki pek ziyadece olsa ahyara alıp gidip at arabalarla satalar eken artıkça soyunu. Son ben bir karttan soradım, taşlık yerler dedim, yüzümü dedim, nasıl östürediniz degenimde, bizim Urkustalı bir kartımız dedi, lom ne oğanını bilesin dedi, bilem dedim. Pitedik dedi, alanlık çayırlarda dedi, çubuk alıp pitedik dedi, tamirli fidan saçmak güç değil, taşlı yerde. Lomdan teşedik diye, 2-3 taşı sallatıp, oynatıp, aracıyla tıkadık diye, 2-3 avuç toprak ya da kum. Yağmurlar yaxşı yağadı diye, ana onun tamırlap, o yüzümler bana dağlarda ösüp biteyken, olay eken. Село Уркуста было одним из крупнейших на полуострове. Тут жило около 2000 человек. Настолько крупным, что тут основали 2 колхоза. Поначалу местные колхозы назывались по-крымско-татарски – Учансу и Кызылкая. Но в 1938 году их название изменили на Кирова и Тельмана. Эти времена запомнились не только репрессиями, но и первой высылкой из Уркусты. Bitama 3 balanan Tavbadrak koyunu surgun eteler. Ana çok adamları avle surgun etip cenkten evvel 41 senesinece dağıtalar Kırım içine. Tanımagan, bilmegen koylarını işte koçurup son 41 sene cenk başlaganda herkes koyuna kaytıp gelir. Несмотря на близость к Акьяру, Уркуста почти не пострадала от бомбардировок, но потеряла более сотни солдат и партизан, выходцев из села. А 18 мая 1944 года уркустинцев собрали здесь, у стен кладбища, чтобы разлучить с родиной. Многих из них навсегда. В первые 1,5 года ссылки погибло больше половины уркустинцев. O vaxtları 3 tane cami olgan. Men şimdilik turgan yerde Mırzalar Camisi deydiler, adını taptık, Acı Fettah Camisi olmak gerek. Özü yok o cami, Toprak Obası. 1994 senesi ben rahmetli anam getirdim, adı Naci. Getirgenimde anam evlerini gördü, evleri tura. Son anam beni alıp gitti, orada dua okuldu, etti, anam tıs çöküp, ecelanım ağladı. Bizim dedi bu cami koçurgende 44 sene turadı dedi, bu dedi balam dedi. Yoktur o cami, yıkkanlar cenkte. Deportasiyadan sonra yıkkanlar işte bu camiyi. Похожая судьба ждала и 2 другие мечети села. Когда-то в центре Уркусты стояла двухэтажная соборная мечеть Джума-Джами, но на ее месте построили детский сад, ныне заброшенный. Немного больше повезло Сейит-Нафе-Джами. Ее приспособили под хозяйственные нужды так, что стены этой мечети, сложенные из массивного, плотно подогнанного камня, все еще стоят. Зато сельская школа, как и целый век тому назад, живет и встречает новые поколения учеников. После выселения крымских татар в Уркусту завезли колхозников из Воронежской области, а село переименовали в Передовое. Долгое время военный Акьяр оставался закрытой зоной для крымских татар, и только единицы смогли вернуться сюда до распада Советского Союза. Мен Узбекистанда doğdum. Ama mında koçmeyen ayestim ömür bildi. Bize mında по приглашению келдік. Менің arkadaşım mında doğuған, Буюк-Мускомьяда. Onun için bize приглашение verdiler. O приглашениянан, bir spravочканан bizim Хорандандан koçup geldik bu evge. Bu ev bugüldü, kvartiradı. Bir komutada yaşadık 5 balаны. Kısmet oldu, babamın koyu
келдік, шықтық. Башта бураларда кечірмегенлер, 90-шы жылажа, 92-шы жылажа burada татарлар olmagan, burada запретная зона olgan. Ama 93'te ne yaptık, kelip çıktık. Biz gururlanamız, pek güzel yerler, evcikler mına kaç yıldan beri bu evler daha yok olmadı. Herkese de kısmet etsin öz köylerine kemeye, men pek gururlanam, pek güzel yerde yaşayık. Сегодня в Оркусте живет менее 20 крымско-татарских семей. С каждым годом сокращается число старинных домов, но уроженцы села и их потомки ревностно хранят память о своей малой родине, о ее известных уроженцах – поэтах Юнусе Темиркая и Юнусе Кандыме, писателе Эрвине Умереве и местном Робин Гуде, известном как Явур Мустафа и ставшем героем одноименной песни. Уже много лет по крупицам собирается информация для исторической карты села. А молодые активисты в этом году установили таблички на достопримечательностях Оркусты, таких как мечеть Сейт-Нафе и кладбище Мурс. Была сделана попытка установить указатель с историческим названием села, но простоял он, к сожалению, недолго. Каждый год встречи односельчан собирают здесь крымских татар со всего полуострова. Память об Оркусте живет. А вместе с ним живет и надежда на возрождение села.